Добрый вечер. Мы приносим извинения за технические неполадки, несмотря на которые мы все равно в эфире. В эфире «Открытый вопрос» и я, его ведущая, Изида Чайния. На нынешней неделе Генпрокуратура объявила о возбуждении 2 уголовных дел, связанных с незаконной выдачей паспортов. По статье 294 прим. Поговорим об этом с заместителем генерального прокурора Амиани Логуа и депутатом парламента Асланом Кабахи. Здравствуйте, Аслан Алексеевич. Здравствуйте, Амиани Шотович. Первый мой вопрос к вам. Расскажите о возбужденных прокуратурой делах в Гальском и Ткварчальском районе. 3 декабря 2015 года Следственным управлением Генеральной прокуратуры возбуждено уголовное дело по факту незаконной выдачи паспортов граждан Республики Абхазия гражданам Республики Грузия. Выданном паспортной вызовой службой по Гальскому РОВД. В отношении должностных лиц паспортной визовой службы Гальского РОВД и Управления паспортной визовой службы МВД Республики Абхазия. 8 декабря аналогичное дело возбуждено уже в отношении должностных лиц паспортного визового отдела Ткварчальского РОВД и Управления паспортной визовой службы МВД Республики Абхазия по фактам выдачи паспортов граждан Республики Абхазия гражданам иностранного государства Республики Грузия. Какое количество, вот давайте сразу уточним, о каком количестве паспортов идет речь? Сейчас по этим уголовным делам идет речь о выдаче 199 паспортов по Гальскому району и 98 паспортов по Ткварчальскому району. Что-то в общем около 300 паспортов, если округлять. Между тем мы знаем, что данные о незаконной выдаче паспортов, это и парламент подтверждал, и глава администрации Гальского района предоставил вам эти сведения, да, в прокуратуру, что это речь идет о порядка 20 тысяч. Почему вы остановились именно на такой цифре, как 300 паспортов? Мы не остановились, мы просто говорим о том, что нами расследовалось уголовные дела, возбужденные до еще в феврале 2014 года в отношении этих должностных лиц по Гальскому и по Ткварчальскому районам по превышению должностных полномочий работниками и должностными лицами этих подразделений. По этим количествам паспортов. В ходе расследования мы установили, что там еще есть и такой состав преступления, как незаконная выдача 294 прим. Это новая статья, относительно новая статья в Уголовном кодексе. Поэтому речь идет только о таком количестве. То есть речь идет о количестве тех паспортов, тех дел, в которых было указано, что они являются гражданами Грузии. Да, так я понимаю? Речь идет о тех фактах выдачи паспортов, где в пакете документов, сформированном работниками на местах и представленном сюда в управлении, где в этих пакетах имелись данные о том, что лица эти являются гражданами Грузии. А почему не рассматривались те пакеты, в которых эти данные вообще не указывались? Графа же существует о том, что он гражданином какого государства еще вы являетесь, да? Это не основание для того, чтобы на эти пакеты тоже возбудить уголовные дела? Я не понял. В документах вопрос. Существует графа гражданином какого государства вы являетесь. То есть речь идет об остальных документах, которые вы здесь уже упоминали, да. Которых вы упоминали, глава администрации Гальского района, что провел работу и так далее. Вот я сегодня с собой взял одну книгу, да. Это результат работы администрации Гальского района. Здесь есть данные о том, что давайте мы ее развернем, может наши операторы смогут как-то ее взять, эту книгу, да. Тимур Надарая как-то ее демонстрировал у нас на пресс-конференции, эту книгу, да. Эти книги по моему запросу находятся уже у нас, нам предоставил глава администрации района Тимур Надарая.
Почему не дана оценка вот этим фактам, где здесь вот имя, фамилия, отчество, номер гражданства, наличие гражданства Грузии, номер паспорта, ну, данные необходимые и так далее, и также и наличие абхазского паспорта, да? Почему не дана нами оценка? Почему? Потому что, к сожалению, то, что сделано администрацией, недостаточно для нас. Нам надо будет по всем этим лицам провести нашу проверку. Она идет, мы занимаемся этим, и уже дать юридическую оценку тому, что произошло. То есть будут еще дела. То есть вы планируете возбуждать по каждому делу, по каждому паспорту отдельное дело, так я понимаю? Ну, можно в одном деле, в одном постановлении о возбуждении объединить несколько фактов выдачи паспортов. То есть вы не рассматриваете это как глобальную систему, вы относитесь вот как к отдельным делам, к отдельным эпизодам? Знаете, я бы так не сказал. Почему? Потому что если, как стало возможно, вот так, чтобы граждане Грузии сами говорят, что вот, да, мы имеем гражданство Грузии. Да, они откровенно никакого давления на них оказано не было. Значит, это не один, не два, а несколько тысяч человек. Поэтому сказать, что это случайно так произошло, я наверное, не скажу. Я наоборот, это какие-то были условия созданы, чтобы это стало возможно. Просто так это не случилось бы. Просто так нам 1-2 человека получили бы там, где-то записались бы и так далее. Да, так далее. Да, вы дали бы взятку и получили бы паспорта. То есть речь идет на самом деле о системной выдаче паспортов. Да. Какую категорию людей вы будете опрашивать по этому поводу? Ну, по тем делам, которые возбуждены, уже допрошены почти все лица, которые реально сейчас находятся в Абхазии, за исключением тех, кто есть уже, кто умер. Они все допрошены. Допрошены должностные лица отдела паспортно-визовой службы в районах отделов, в управлении допрошены. Допрошены члены комиссий, созданных при главах администрации. Так что работа проведена немалая. Да. Несут ли люди, которые получали паспорта по нашему законодательству, абхазские паспорта, имея грузинское гражданство, какую-то ответственность за получение? То есть это не предусмотрено нашим законодательством, да? Хорошо. И еще такой вопрос, каким образом, тоже к вам, каким образом вы намерены выявлять людей, виновных в незаконной выдаче паспортов гражданина Абхазии? Ну, вы знаете, существует определенный порядок выдачи паспортов. И будем сверять действия должностных лиц, насколько они соответствуют этому порядку, насколько они соответствуют закону о гражданстве, инструкции о порядке выдачи паспортов и так далее, и выносить, ставить точку о том, что в действиях есть у этих людей, не вышли за рамки закона или нет. На сегодняшний день какое количество людей, получивших паспорта, абхазские паспорта незаконно, вами уже опрошено? Ну, почти все из того количества, которое я говорил, что возбуждено. Можно, конечно. Я не соглашусь, конечно, с чем? С тем, что все-таки вот, если брать, эту паспортизация уже настолько надоела, наверное, и мне, и нашему обществу, но вот то, что сделал Тимур Хутович Надарая, это подтверждение того, что говорила комиссия. Вот если брать каждый пакет документов, каждый пакет документов, где мы признали, что данная паспортизация была незаконной, с нарушением законодательства, там написано, я такой-то, вот любого фамилию возьмите вот с этого, его пакет документов поднимите, там написано, я такой-то, проживающий по такому адресу, отказываюсь от гражданства Грузии, прошу выдать мне абхазский паспорт. Когда мы это говорили тем руководителям Генеральной прокуратуры, говорили, это там самодеятельность, это вот как бы незаконно комиссии, вот, это ничего не говорит. А как раз таки, когда власть поменялась, пришел Надарай туда, эти люди не просто подтвердили свое грузинское гражданство, они номер паспорта показали, все остальное показали. И Генеральная прокуратура при желании, беря любой пакет, где, понимаете, паспортно-визовое управление выдавало паспорта,
люди писали, мы отказываемся от гражданства Грузии. Это же не говорит о том, что если даже они отказываются от гражданства Грузии, если даже мы им поверим, то гражданство Абхазии им может дать только президент Республики Абхазия. А паспортно-визовый потоком выписывал эти паспорта. И как понимаешь, и вот когда мы сегодня говорим о каких-то там несколько сотен, просто это смешно, и уже это начинает раздражать. В каждом пакете документов эти документы есть. То есть вот понимаете, на все эти 20 тысяч... и вот та работа, которая была проведена, теперь это эти граждане, они открыто сказали, они прекрасно поняли, ничего с ними не будет, никто их убивать не будет, никто их отсюда выгонять не будет. Понимаете, все это знали. И власть знала, и оппозиция знала, и парламентская комиссия это знала. Но каждый по-своему интерпретировал. Вот что происходило. И Генеральная прокуратура сегодня наша, у него должно быть воля, чтобы, знаешь, заканчивать с этим делом надо. И вот это, в дальнейшем, наверное, будем говорить, но я с такой позицией не согласен. Это моя принципиальная позиция, потому что любой пакет, который они берут в руки, они расследовали, знаете что? То, что расследовало прошлое руководство Генеральной прокуратуры. То есть Вот, вы продолжили вот то, что они занимались, делали, да? они продолжили вот это и все остальное. Любой пакет, который они берут в руки, сегодня уже явно видно, там, понимаете, с нарушением выдан. Там написано, что я, гражданин Грузии, отказываюсь от этого гражданства. Дай, прошу вас выдать мне абхазский паспорт. Сделать. Все написано. Люди честно писали и правильно писали. Но они этот документ не паспортно-визовая служба должна была рассматривать, а комиссия при президенте рассматривает. А потом эта комиссия при президенте во главе с вице-президентом, она только рекомендует. И то эта комиссия не может дать, она рекомендует президенту, можно или нельзя. Вот сплошь и рядом 24 811 паспортов выдано было по рекомендации этих незаконных комиссий. Почему мы тогда и говорили? Потому что не просто так парламент принял, вот просто захотелось принять. Парламент это разрешенная публика. Кстати, между прочим, в парламенте эти постановления были приняты единогласно. Там неопровержимые факты, все это было. Потому что в каждом пакете документов вот это заявление присутствовало. Почему мы вынуждены были такое постановление принять? И почему мы вынуждены были окончательное постановление принять о новой паспортизации? Потому что паспортизация была проведена с грубым нарушением законодательства республики. Ваше Аслан Алексеевич, мнение по этому поводу? Согласен с тем, что действительно порядком решения вопроса о гражданстве, если лицо является гражданином другого государства. Конечно, паспортно-визовая служба не может выдать паспорт гражданину другого государства, который пишет, что он отказывается от гражданства другого государства. Порядок Аслан был Алексеевич нарушен. Сказал, тут нечего добавить. Мы видим это. Мы видим это, и поэтому мы запросили у главы администрации Гальского района, раз уже эту работу провел. Люди сами, если больше подтверждают. Года все наше общество это видит, и вы это видите. Все это видят. Это огромная работа, которую надо провести. Огромная, кропотливая работа. Вы являетесь гражданином, да, имеете паспорт, документ, удостоверяющий личность вот таким-то номером. Это ваша подпись, да. Вот это все надо провести. Проверку эту. Аслан говорит немного о другом. Я говорю, понимаете, вы, вот если взять, допустим, да, вот по отношению, я тогда говорил работникам паспортно-визовой службы во время парламентского расследования, когда мы их приглашали в парламент во главе с министром внутренних дел, начальниками районных милиций и руководителей вот этих паспортно-визовых служб. Согласно законодательству Республики Абхазия, паспортизацией занимается МВД Республики Абхазия и, соответственно, его структуры в лице паспортно-визовых служб. Но настолько вся эта ситуация была выведена из-под контроля, паспортно-визовые службы были приведены просто в технические службы. Им говорили вот этим выдать, и они это делали. Знаешь, и они не верили в то, что придет время, что они будут нести уголовную ответственность. Их, по большому счету, этих руководителей от Ингура до ПСО, вот этих не руководителей, а вообще работников паспортно-визовой службы, человек 30-40. Понимаете, если каждому из них можно предъявить это обвинение, каждому из них.
Понимаете, а вот этих людей, кому закон они выдали, уже новая паспортизация, она покажет, насколько, понимаешь, они являются гражданами Абхазии или не являются. Потому что вот все эти основания, все, и парламентское расследование, и работа, проведенная главой администрации Гагаринского района, она говорит о том, что мы были на правильном пути, мы идем на правильном пути. В случае новой паспортизации эти люди не получат никогда гражданство республики. А уголовные дела, понимаете, можно, понимаешь, не надо вот 24 811 дел рассмотреть, все до единого, как я извиняюсь за слово, перелопатить, чтобы, понимаешь, предъявить, понимаешь, две... Ну, я не знаю. Иначе не получится, поэтому... Нет, но когда существует система, одно, и, еще, тогда, пока что... мы будем вот так себя вести, я лично, меня, если спросите, вот как человека, как гражданина, вот, прокурора, конечно, там позиция юридическая, понимаешь? Я считаю, что вот эти работники паспортно-визовой службы, это всего лишь стрелочники, которые оказались, понимаешь, вот в это непонятной мясорубке, они просто оказались исполнителями. Их сделали исполнителями, их вывели из правового поля. Знаешь, и сегодня они несут ответственность. Ну, они просто рассказывают прокурору, почему так случилось. Ну, некоторые из них уже говорят, да, что вот сейчас много говорят, что это комиссии, решение этих комиссий, да, при главах, что они носили рекомендательный характер, что это не обязательно было и так далее. Но есть уже работники, должностные лица, которые говорят, что они получали какое-то указание? Получали, что надо было обязательно выдавать, раз это с этой комиссии документы поступили. Так что есть уже такие показания, и думаю, что вот со следующей недели, когда люди перейдут в ранг подозреваемых, когда они будут допрашиваться уже в качестве подозреваемых, думаю, что среди тех, кого вы опрашиваете, есть и главы, бывшие главы администрации, которые тоже имели непосредственное отношение. Среди допрошенных есть, да. Но у меня все равно, вот Аслан сейчас произнес это слово «стрелочники», у меня тоже вот сложилось такое ощущение, что нести ответственность за вот эту вот всю паспортную ситуацию, да, незаконную выдачу паспортов, вот как-то назначили стрелочников для этого. То есть инспекторов, руководителей, может быть, паспортных служб, но все прекрасно понимают, что это работала система, да, и что, в общем-то, отказался бы исполнять это один инспектор, на его смену бы сел другой, и эта система все равно бы, то есть была поставлена определенная цель. Собственно говоря, из-за этого ушел с работы Станислав Засимович, в смысле не ушел с работы, сняли Станислава Засимовича, так как он сопротивлялся этому процессу, так как он видел в этом угрозу безопасности. Вот это все не основание для того, чтобы подняться от уровня стрелочников немного повыше. То есть определить, кто виноват был, кто давал распоряжение по этому поводу. То есть ответственность высшего руководства страны в вопросе, связанном с безопасностью страны. Зита, мы говорим о том, что совершено преступление. Да. Выданы паспорта граждан Абхазии, гражданам Республики Грузия. Мы ищем не стрелочников здесь, мы ищем тех людей, которые причастны к совершению этих преступлений. Будут это работники первого звена паспортных служб в районах, будут это должностные лица управления, будут ли это другие лица. Все, кто причастны к совершению этого преступления, будут привлечены к ответственности. Это безусловно. А там, я еще раз говорю, что говорят уже некоторые люди, что это не носило рекомендательный характер, с нас что-то требовали и так далее. Понимаем, видим, что не просто так это все произошло. Поэтому мы расставим все эти точки, безусловно. Все, кто причастны к совершению этих преступлений, все они будут привлечены к уголовной ответственности. А сейчас говорить об ответственности высшего руководства и так далее, не имеем мы основания для того, чтобы сказать, что вот в этом виноват там
высшее руководство, одни из руководителей республики и так далее. Таких оснований сейчас у нас нет. Амянин, ну вот смотрите, 1,5 года понадобилось для того, чтобы объявить о возбуждении уголовных дел по 300 случаям, я округляю, да? Сколько времени тогда понадобится, чтобы объявить о возбуждении уголовных дел? То есть я говорю о медленности этого процесса, да? Время между тем не ждет. Мы видим, какие заявления делаются и как пытаются откатить эту ситуацию в обратную сторону, связанную с паспортами. То есть вот как бы я не хочу сказать, что это не расторопность прокуратуры, но вот какие-то, я не могу понять, с чем это связано. Может быть, есть какие-то политические причины, по которым вот это дело не развивается. Может, мы опять не хотим обидеть своих знакомых, приятелей, родственников, я не знаю, еще кого-то. С чем это связано? Такая это вот замедленность. С большим объемом необходимых следственных мероприятий. Только с этим. И предстоящих работ по всем этим 24 тысячам случаев выдачи паспортов. Но если каждого из 24 тысяч прокуратура будет опрашивать, я думаю, что это растянется на долгие годы. Но поэтому работа в этом направлении идет, но то, что есть, вот это довести до логического конца. Вот к чему мы идем. Как мне кажется, это... То есть вы предполагаете, что вот эти 300 дел, они дадут вам как бы представление о том, что можно возбуждать какие-то, вот, предъявлять какие-то обвинения, да? Вы предполагаете такой исход? Конечно. Ну вот тогда в связи с этим хочу, наверное, даже обратить внимание на интервью человека, имевшего, на мой взгляд, непосредственное отношение к незаконной паспортизации, экс-президента Анкваба. Может, я, конечно, не права, но у меня есть такое ощущение, что там были совершенно политические, совершенно ясные цели. Вот в интервью от 20 июля 2015 года он утверждает, что к паспортизации имеют отношение Владислав Ардзин, Барауль Хаджимба. В подтверждение своих слов он приводит постановление от 1993 года Президиума Верховного Совета Абхазии о мерах по возвращению к местам постоянного проживания беженцев из Гальского района. Он приводит в пример четырехстороннее соглашение от 4 апреля 1994 года о добровольном возвращении беженцев и перемещенных лиц и подкрепляет это все данными миссии ООН на 25 мая 1998 года, в котором говорится, что количество лиц, возвратившихся и зарегистрированных в Гальском районе, составило 25 774 человека. Далее Анкваб делает акцент на том, что гальцам в советских паспортах ставился штамп «Зарегистрирован в СГБ Республики Абхазия» и выдавалась форма номер 9. По его словам, таким образом было документировано к 2007 году, я особенно хочу это подчеркнуть, 12 385 человек. И все эти люди принимали активное участие в политической жизни страны, участвовали в выборах и референдумах. На его взгляд, это является подтверждением того, что эти люди были гражданами республики. Аслан Алексеевич, вопрос к вам. Может быть, действительно все это свидетельствует о том, что... Вот это интервью Александра Золотинского, она действительно является настольной книжкой нынешней оппозиции. Они пытаются это на разных площадках доказывать, что действительно эти люди, вот, они были заслуженно получили гражданство Абхазии, паспортизированы были правильно. Все, что Анкваб здесь сказал именно по той хронологии, когда он их... говорит по беженцам. как их возвращали, потом паспорта выдавали, формы номер 9 там, и тому подобное. Там, он здесь указывает на постановление правительства в времена, когда премьером был Рауль Дюмкович Хаджимба. Да. Все это он правильно говорит. Но здесь есть один момент, и очень серьезный момент, где Анкваб просто умалчивает. То, что, знаете, вот я сейчас скажу.
действительно Владислав Григорьевич Ардзенберг принял решение о возвращении жителей Гальского района, которые не были задействованы в боевых действиях, на постоянное место жительства в бывших границах Гальского района. Ну, это делалось Все под это давлением было. международного сообщества. Все это делалось очень трудно, сложно, но были процессы и тому подобное. Потом дальше больше эти люди действительно принимали участие в выборах местного органа самоуправления, в парламентских выборах, президентских выборах, в референдуме, как они говорят. Все это правильно. Все это было, имело место быть. Но в 2005 году в Абхазии началась новый этап паспортизации, когда были введены общегражданские абхазские национальные паспорта. Так, одновременно с этим. Вот. До этого периода все жители Гальского района, которые проживали на территории Абхазии, именно в Гальском районе, они действительно не имели грузинского гражданства. Они законно принимали во всех этих мероприятиях участие. Но когда грузинское руководство, это знает прекрасно политическое руководство Абхазии того периода, они это прекрасно знают, поняли, что им будут давать абхазские паспорта, а мы с этим делом еще запоздали на 3 года, когда вся остальная часть Абхазии получала паспорта, гальцы не получали. С 2008 года в основном начались, до 2008 года в течение 3 лет они полностью выдали всем жителям Гальского района, кто этого хотел, паспорта граждан Грузии. И в 2008 году, когда абхазское руководство принимало решение о паспортизации Гальского района, они все уже почти были гражданами грузинского государства. Но был большой период. И вот этот период, и понимаете, и главное, приняв грузинское гражданство, жители Гальского района лишили себя гражданства Абхазии. И тогда вот это все началось, когда и оппозиция поднимала голос, так помните, в 2008 или 2009 году парламент принял решение, что жители Гальского района автоматически являются все гражданами Абхазии. Тогда был очень серьезный политический кризис. Тогда парламент вынужден был отменить свое решение. Но власти Абхазии того периода все равно решили, понимаете, обойти. Так не получилось. Вот они создали вот эти незаконные комиссии. Они создали, понимаете, ситуацию для того, чтобы паспортизировать жителей Гальского района. Я другое, даже больше, если взять вот так по хронологии, когда же эти жители, о которых печется бывшая власть, понимаешь, получали эти паспорта? Знаете, когда? Больше всех. Это в 2009 году и 2011 году, во время президентских выборов. И буквально, понимаешь, штамповали эти паспорта, раздавали, ездили, понимаешь, отдавали. Вот что дело. И к чему я это говорю? Потому что люди до 2005 года, жители Гальского района, не приняли грузинское гражданство. Потом они... И когда мы уже начали им раздавать абхазские паспорта, мы прекрасно знали. И никто... Даже, я даже по-другому даже скажу, даже та прокуратура признала о том, что 1000 с чем-то жителей Гальского района являются гражданами Грузии. То там уже неопровержимые вот, доказательства были и все остальное. Вот, даже там было 1000 с чем-то человек, граждан Грузии, это прокуратура признала. Но в итоге потом уже вот эта работа главы администрации Гальского района, работа парламентской комиссии показала о том, что 99% жителей Гальского района являются гражданами Грузии. И кто бы как ни старался, кто бы что мы не говорил, кто бы как ни плакался, как мы еще совершаем там политическую ошибку или не политическую. Самая большая политическая ошибка, когда на территории Республики Абхазия не исполняются законы Республики Абхазия. Закон о гражданстве, это очень хороший закон. Кстати, между прочим, не нашим созывом это принято тем созывом парламента. Очень грамотно поработали юристы, там все расписано. Все есть, как бы. Если мы строго, согласно нашего закона, будем паспортизировать наше население, у нас не будет никогда таких моментов. И пусть кто бы что ни говорил, гражданам Грузии мы не будем давать гражданство Абхазии. Кто бы как ни плакался.
Аслан, все равно у меня возникает, знаете, какой вопрос? Была пауза очень большая. То есть в какой-то период Грузия не посылала месседжи, посылы, как угодно назовите, населению, грузинскому населению Гальского района о том, что они должны брать. Они не хотели брать в какой-то период, они не хотели, а потом стали в очередь. Вот каким-то образом это было... У меня все время есть ощущение, что каким-то образом это было согласовано между, ну вот как бы боюсь даже говорить, но между нашим правительством и правительством Грузии, что это вопрос как-то вот какая-то синхронизация произошла этого вопроса в какой-то момент. Ну, первый этап, мы-то все, это же буквально происходило несколько лет тому назад, 7-8 лет тому назад. Первый этап вообще не категорически, действительно, единицы, кто вообще являли желание брать наш паспорт. А потом они стали в вдруг, очередь. Да. Было такое ощущение все время, что поступило вот какое-то то ли распоряжение. Нет, ну вот даже ну, о чем говорится, если мы имеем, я уже это не могу сказать, вот, что ну, понятно, что сговор это не доказано, это уже просто несерьезно, но материалы Совбеза, который как бы Станислав Засимович представлял в парламент, там четко, когда люди как бы давали понять, что не все так гладко. Я вам честно говорю, не хочу я сейчас со слов кто-то сказал. И в паспортно-визовой службе были и руководители, и ответственные работники, которые говорили, что мы делаем незаконные шаги, незаконные акты. Их вызывали в администрацию президента и говорили, вы что, ошибка умная, что ли, делаете то, что вам приказано делать. Вот. К чему я это говорю? Мы материалы, вот то, что... и Станислав Засимович я представил, там, где заявляет глава государства, кто будет мешать там в Гальском районе проводить паспортизацию, мы оденем наручники. Знаете, такие бравые заявления. Все это было. Все это имело место быть. Пусть никто не думает. Единственное, меня не это беспокоит сегодня. Вот я, может быть, потом, самое главное, чтобы мы сделали правильные выводы. Самое главное, что мы отыграли эту ситуацию. Знаете, не могут. Мы создавали какую-то непонятную площадку в этом Гальском районе, где, понимаете... Ну вот вы уже подошли сами к вопросу, зачем это было создано? Да, где жители этого района, понимаете, в одном кармане носили грузинский паспорт, в другом кармане носили абхазский паспорт. И абхазское руководство это знало. Зачем, пусть они когда-нибудь, наверное, история скажет. Ну, то есть у вас своего взгляда на Нет, это, ну еще раз говорю, об этом тему только нету. можно догадываться, но зная об этом, мы это говорили, нет, это просто этого нет. Ну как нет? Вот вам граждане Грузии со своими грузинскими паспортами, с номерами этих паспортов. Знаете, и я вообще считаю, что эта тема, и вот после этого интервью бывшего президента Абхазии, понимаешь, где он буквально это все расписывает, все это, понимаете, я часть этого интервью слышал от, как говорится, позицию от одних людей, это вторая часть, это есть категория неправительственного сектора, которые озвучивали это, понимаете, что мы совершаем очень преступный акт, что мы, понимаешь, отказались там от непонятно от кого, мы ни от кого не отказываемся. Мы не собираемся ничего противоправного действия. Наши паспорта должны, я убежденный сторонник того, что паспорта Республики Абхазия должны выдаваться строго в соответствии с законодательством Республики Абхазия. Аслан, ладно, а вот давайте попробуем с вами тогда предположить, если бы эту акцию удалось довести до конца, чем чревато это было бы для Абхазии? Ой, трудно сказать. Ничего хорошего не было бы. Понимаете, вы поймите одно, не каждый гражданин Абхазии разбирается в паспортизации. Нет, я имею в виду я хочу вам сказать, я просто не закончил мысль. Не каждый гражданин Абхазии, но наши граждане понимают там, где опасность. Ты понимаешь, как бы ты там не кричал, не орал, что это беда, там беда. Если они не почувствовали, что это беда, те люди не собрались бы, не было бы, понимаешь, этого всего. Хотя там сейчас пытаются там политическую, правовую, это как его, 27 мая. 27 мая с неба не упало. 27 мая это все так спонтанно не случилось. 27 мая, понимаете, почему это произошло? Это целый год это все шло. Люди это видели. Понимаете, мы, опять-таки, вот о чем идет речь. Народ терпит, народ смотрит, народ наблюдает. Вот я хочу своим друзьям из Генеральной прокуратуры тоже сказать. Понимаете, народ терпит, народ хочет справедливости. Народ это видит.
Понимаете, надо это все доводить до логического конца. Понимаете, мы, к большому сожалению, вместо строительства государства занимаемся, понимаете, вот сейчас вот правовую оценку 27 мая парламент дал. Понимаете? Кто бы что ни говорил, парламент Республики Абхазия есть один из высших органов государственной власти. Вот. Так что парламент дал правовую оценку. Если они юридическую оценку, закончите расследование, тогда ее не увидит, кто хочет эту юридическую оценку увидеть. Мое понятие здесь абсолютно бескомпромиссное. Я абсолютно убежден, что мы сделали правильный политический, юридический акт. Был принят парламентом. Именно касается паспортизации. Безусловно, согласен с Асланом Алексеевичем. Кто бы что ни говорил, мы должны четко знать одно. Это вообще не должно обсуждаться. Наши законы должны исполняться. В частности, сейчас речь идет о том, что закон о гражданстве явно здесь был нарушен. Об этом, Аслан Алексеевич вспоминал, об этом заявляла оппозиция, там несколько раз там были до этого кризисные ситуации и так далее. Но и самое главное, об этом заявляли и сотрудники МВД этих подразделений. Это не просто устно, где-то есть и документы, где они говорили, что что-то происходит, так, образно говоря, не то, мол, что, надо решать, мол, вопрос, остановить этот процесс. Сами сотрудники говорили об этом. Но, тем не менее, вот это вот произошло. Конечно, мы дадим этому оценку, и будет поставлена точка над этим. Будем надеяться, что это Богу, на нашем веку будет. Слава Богу, да, будет. Слава Богу, главное сделано. Признано, что это парламентом признано, что это нарушение закона и так далее. Незаконно были выданы паспорта. Это имеем возможность подтвердить уже и юридически. И самое главное, этот вопрос остановлен. И вы знаете, что в ближайшее время начнется паспортизация. Да. Надеюсь, которая пройдет в соответствии с законодательством, и таких нарушений я не исключаю. Вопрос о новой паспортизации. Знаете, как вот, когда это один из высших руководителей Генеральной прокуратуры говорит «надеюсь», это очень опасно. Вам не надо надеяться, вам надо жестко контролировать, ребята, чтобы этого не произошло. Если Генеральная прокуратура была бы на высоте, то вот этого тоже не было бы тогда, что произошло. Генеральная прокуратура, знаете, это гарант законности в Абхазии. И вы должны, понимаете, жестко это контролировать. Надеяться здесь не на кого. Здесь надеяться только на себя надо. Хороший призыв. Как раз на себя и надеемся, и наш надзор будет жестким, мы абсолютно жестким, чтобы исключить какие-то, второй раз не наступать на те же грабли. Вот, хотелось бы спросить, а вот что будет предусмотрено, как надо организовать вот этот вот новый процесс выдачи гражданства и паспортов, для того, чтобы не повторять вот те ошибки, которые были допущены. Хотя, конечно, я уверена, что это были не ошибки, а целенаправленное действие, но чтобы такого не случилось, чтобы в этой ситуации никто не мог манипулировать. Наверное, это вопрос мне. И вам, и Амиане. Конечно, меня это больше всего беспокоит, потому что столько труда, всего этого много работы было сделано. И, конечно, я здесь почему вот перед этим говорил, конечно, каждый должен своим делом заниматься. Мое видение, как вот дальше проводить вообще паспортизацию населения. Первое, что я хотел бы сказать, здесь надо глубокие, очень решительные реформы. Я сегодня их не буду называть, потому что я как бы это озвучивал в главе государства. Это все равно решение за главой государства. От того, что я это сегодня озвучу, это ничего не даст, потому что я свою позицию, я глубоко убежденный человек в плане того, что то, что мы сегодня имеем, это надо до основания разрушить и совершенно другую систему создавать в плане паспортизации. Вы знаете, это основание какой-то ассоциации. Я вам сразу говорю, там все просто прогнило. Там все прогнило. Аслан, в этой ситуации это вы понимаете, вот мы говорим, если честно сказать, вот в этом мы говорим о том, что произошло у нас в Восточной Абхазии. У нас и во всех остальных. Наши паспорта продавались. Все, что угодно делалось. У нас, понимаете, человек дом покупал, ему в награду паспорт абхазский давали.
Все это было, это все мы знаем, это все наше общество знает. Это все делалось в этих паспортно-визовых службах. Все это делается, надо посмотреть, что делается в первичных звеньях, в сельсоветах, в домоуправлениях, где эти первичные... Не, послушайте, я к чему говорю? Вот я пользуюсь тем, что и прокуратура и здесь должна проявить свою инициативу. Не тогда, когда, понимаете, все это, как говорится, арба перевернется, а до этого надо жестко контролировать все эти. Но, опять-таки, здесь нужен совершенно другой подход. Не буду я сегодня это озвучивать по одной простой причине, это вопрос главы государства, но какими-то косметическими моментами, если кто-то думает, что... То есть вы считаете, что паспортно-визовые службы надо вывести из МВД? Не только это. Не только это. Я считаю, и опять-таки, не буду я озвучивать, вы с меня не вытащите. Из вас я не только там с МВД вытащить или куда-то переделать. Опять, там должен целый комплекс мероприятий. Там нужны новые люди. Где там вы нужны... Аслав? Слушайте, ребят, вы знаете, я Зида, я вам скажу одно. Я во время войны был командующим артиллерией. Так. Понимаете? И когда война началась, у нас артиллерийцев было раз, два, три. Мы войну заканчивали, у нас было 800 человек уже. Понимаете? При желании мы не просто воевали, мы на фронте всю артиллерию подготовили. На фронте. Понимаете? Работника паспортно-визовой службы подготовили. Слава Богу, у нас грамотных, патриотичных людей достаточно. Их подготовить, это не высшая математика. Это, понимаете, подготовить работника паспортно-визовой службы при желании очень просто и легко. Очень просто и легко. Туда первым долгом пусть попадут люди, которые совершат ошибку неосознанно. Туда. Но эту ошибку всегда можно исправить. Это не ядерная кнопка, ничего страшного не произойдет. У нас, понимаете, мы маленькая страна, мы маленькое общество. И если вопрос касается нашего гражданства, паспортизации, территории нашей, вот эти вещи мы не жестко не будем контролировать, мы лопнем как государство, мы не состоимся как государство. И то, что и то, понимаете, вы поймите одно, Бог просто смотрит. Вот вся эта вакханалия вокруг паспортизации, она могла вообще обрушить все нам. Но Бог помог, развернули ситуацию. Не надо, понимаешь, все время говорить, что какой-то нету, это народ встал и сказал, так дальше не будет. Но надо, понимаешь, этой ситуацией воспользоваться, надо все это в соответствие привести. Надо из этого делать вывод. Я уверен, я убежден, не то что уверен, я убежден, что нынешнее политическое руководство страны совершенно по-другому к этому вопросу подходит. И мы в ближайшее время получим решение, мы увидим, как это все будет решаться. А зачем тогда все это надо было делать, если мы как бы сделаем это, вот через несколько лет мы уйдем, другие придут и скажут, вот, господа, вы этот, как его, говорили, а вот одних убрали, других жуликов привели, вот еще хуже сделали. Так дело не пойдет. А здесь, понимаете, здесь системы контроля, вообще люди, понимаешь, то, что с нашими паспортами произошло, это преступление национального масштаба. Надо понимать. Вот если кто-то хочет, я бы хотел, понимаешь, когда-то, пусть прокуратура своим делом занимается. Все время, понимаете, об этом говорит, да, если люди, народ почувствует о том, что я вам скажу, вот по другим регионам там и тому подобное, сейчас начинают ко мне бегать, почему-то все думают, что я какой-то третейский суд, понимаете, вот люди получили паспорта, выписали паспорта, там на Иванова выписали, даже первичных документов нету. Есть, понимаете, где ты просто ничего уже не можешь сказать, и на обсуждение не подлежит, если указом президента человеку дали гражданство Абхазии. Президент это и президент, это его полномочия, это уже не обсуждается. Понятно. Не обсуждается. Но человека сейчас начали проверять, человек не родился в Абхазии, начинает первичного документа нету, а паспорт на руках держит. Он прибегает, там говорит, вот, там, вы понимаете, в 90-м году я был знаком с Владиславом Ардзембо. Слушай, если ты был знаком с Владиславом Ардзембо, Владислав Григорьевич, ответственный президент, был человек, основатель нашего государства. Ни распоряжения, ни указа нет. А как тебе? Это люди первичного звена, где-то ему выписали паспорт. И он хочет, понимаешь, получить. Сегодня абхазский паспорт бегает. И что? А таких полно. Вот я к этому вопросу сейчас хочу перейти и все-таки спросить. Проверка прокуратурой проводилась по всем районам.
какие результаты она дала по остальным районам, не по Гальскому, Творчальскому, не по Восточной Абхазии? Выявлены факты незаконно выданных паспортов гражданам, ну, в России есть, там, других государств и так далее. Есть такие факты почти по всем районам. Единственное, по-моему, в Сухумском районе. Таких фактов не выявлено. Оказались самыми большими патриотами. Он да? район небольшой. Дело не в районе, что большой. Там тоже такие же службы есть. Там также можно было продавать эти паспорта. Да. Если этого не сделали, естественно, ребята, от людей тоже зависит. Тогда надо похвалить начальника милиции, начальника... Зачем мы должны говорить, слушайте, человек там мы не нашли. Молодцы, ребята. Вот еще говорю, да, очень хорошо. Зачем стесняться? А того, что он маленький, там ничего не говорит. Там можно, понимаешь? Можно, конечно. Да. И к тому вопросу предыдущему, да, вот что сделать, чтобы исключить и так далее. Ну, наверное, какие-то реформы тоже нужны, безусловно. Наверное, с кадрами вопрос надо решать. С кадрами надо решать вопрос и заменить людей и назначить таких, которые, я не думаю, что в этом будет проблема, действительно знающих, там особо знающих свое дело людей и патриотов. И главное, не создавать такие условия, чтобы люди выискивали возможность, как нарушить закон, в данном случае о гражданстве. А наоборот требовать, чтобы создать такие условия, чтобы невозможно было нарушить этот закон. Что если будет нарушен закон о гражданстве, если говорить о работниках паспортных служб, что лицо это должностное понесет наказание. Создать эти условия, я думаю, все будет нормально. Вот создать эти условия, собственно говоря, с Нового года уже паспортизация стартует. Создать условия, это что, подготовить нормативные акты, какие-то добавки в закон, знаете, поправки в закон внести, которые не позволят чиновнику совершать какие-то вот противоправные действия. Вот что конкретно нужно сделать? Вот представляет прокуратура, вы вообще прорабатывали в какие нормативные акты можно внести поправки, чтобы изменить эту ситуацию? Мы планируем внести представление в МВД для того, чтобы, как мы понимаем, исключить всякие нарушения при выдаче паспортов, грядущий процесс, что пойдет. Как мы видим в ходе расследования, где-то изменения в инструкцию внести о порядке выдачи, хранения и так далее паспортов, и так далее. Мы подготовим эти предложения, внесем наше видение. Конечно, мы не специалисты в этой области, но, по крайней мере, то, что мы заметили, что считаем, что надо где-то что-то подправить, это мы скажем. Это мы свое предложение внесем. О другом еще говоря, вот, говорили, что ошибка. Слава Алексеевич правильно заметил, что действительно человек способен, может ошибиться. Любой может ошибиться и так далее. Но здесь же не ошибки. Одна ошибка, это же не будет создавать погоду. Здесь не ошибки речь идет. Поэтому главное, чтобы вот это не допустить. А ошибки, все в ваших руках. В частности и в наших тоже, но не только в наших. В частности наших, да, надзор будет, безусловно. Но я надеюсь, что все-таки прокуратура доведет это дело тоже до конца. Наше время подходит, в эфире подходит к концу. Я хочу поблагодарить своих собеседников, депутата парламента Аслана Кабахия и заместителя генерального прокурора Амиани Логуа. И еще раз извиниться перед телезрителями за технические ошибки в эфире. Большое вам спасибо, хороших выходных.